Я зажег свой костер. Пламя вспыхнуло вдруг, и широкой волной разлилось вокруг, и рассыпалась мгла беспредельную даль. С отягченной груди отгоняя печаль. Безнадежная грусть в тихом треске углей у костра моего стала песней моей. И я весело так на костер свой смотрел, вспоминаючи грусть, тихо песню запел. И опять под мглой мой костер догорел. В нем лишь пепел золой от углей уцелел. Снова грусть и тоска мою грудь облекли, и печалью слегка веет вновь издали. Чую, будет гроза, грудь заныла сильней, и скатилась слеза на остаток углей.